Поперечная подача. Получилось отлично. Плавный ход. Удобная регулировка. И самое интересное — это направляющие. Часто спрашивают, как делаю и какие углы. Вот всех интересует, какие углы. Я специально продлил маркером угол, чтобы хорошо было видно. Взял транспортир и хочу показать, какие углы. Прикладываем транспортир. И для удобства штангель-циркуль. Но если присмотреться, то около 50 градусов. Там где-то 48. Это левый. И так. Как же так? Ну и этот где-то 40. Уже тоже 8, 7. Где-то около 50 градусов получились углы. Каждая направляющая имеет свою пару. То есть, когда я их изготавливаю, делаю чуть длиннее, чтобы с одной получилась пара. Между собой они не меняются. Потому что, как бы ты ни старался, здесь может быть 40, к примеру, 7, а здесь 48, и уже не подходит. Если присмотреться, есть немного, конечно, погрешность. Чуть-чуть там внизу есть просвет, если присмотреться. Чуть-чуть там есть. Но это мелочи. Направляющие режу обычной болгаркой. Раньше приваривал уголок. А этот раз, хотите верьте, хотите нет, резал просто, отрезал по линии. Чертил линии, выставлял угол по болгарке, по диску, по отрезному. И по всей длине сначала линию начинал, а потом по линии под одним углом и на всю длину болгаркой отрезал. И получалось отлично. А дальше доводил на шлифовальном камне большом. Уже убирал погрешности от отрезного диска. Ну что, разбираем и будем смотреть. Чтобы разобрать, снимаем такой импровизированный поддончик для сбора стружки. Так, вот такой поддончик. Теперь надо открутить два болта М8. Неудобно, но ничего. Сейчас сделаем. Пока менял угол камеры, разобрал
эту конструкцию, не отнимать у вас время. Так, а сейчас будем смотреть. Значит, винт строительный, черного цвета, это повышенной прочности. Классный, все, ну то китайцы ж резьбу тут, не знаю, катают, не катают, как они так делают. Наверное, с 10 шпилек я одну только более-менее ровную выбрал. Ну, другого варианта пока нету. Так, дальше. Ну, понятно, пластина крепления. Корпус под подшипник. Вот внутри стоит подшипничек. Самый обычный шариковый. Вот так он раз. И тонкость такая, чуточку там на какую-то десяточку он выступает. Для того, чтобы хорошо сам подшипник прижимался к корпусу. Так, это понятно. Ну, втулочка еще. И лимб. Лимб заготовка. Нету разметки пока. Потому что еще надо будет заняться этим делом. Это в будущем. Внутри все как обычно. Так. Сейчас главное, чтобы шарик далеко не улетел. Ага, вот он. Оп. Оп. Вот стоит шарик. Там пружинка. И каналка. Ну, короче, как все. И все. Так, лимбик. Ну и ручка. Такой формы. Так, с этим разобрались. Сейчас все убираю. И будем снимать. Снимаем верхнюю часть поперечной подачи, предварительно отжав болты регулировки клина для удобства. Можно и на себя, и от себя. Ну, на себя удобно. Так, есть. Оп. Ну, тут, в принципе, смотреть. Здесь, как обычно, отверстие направляющее. Так, гайка бронзовая. Ну и вторая направляющая. Так, сторонку. Вот так. И клин. Чугун. С чугуна сделано. Опять же швы фрезерованы. Как фрезеровал, ставил на место сначала клин и болтами метил, где должны быть отверстия. Вставлял фрезерную приставку и фрезой выбирал. Направляющие крепятся М8 болтами потайными. Нарезал резьбу вот такими мечиками, вот такой конторы. Китайская контора 100%, но мне понравилось. Перед этим я пользовался еще и советскими. Вот. И Интертол, это получается тоже китайский. Но этим я поражу. Или такая партия попалась. Не хочу, конечно, сильно рекламировать, но мне понравилось. Ну, в принципе, и все. Больше тут нечего показать. Параметры получились такие. Если взять от нижних направляющих и к центру, это в районе 100 миллиметров. От края кулачков, ну, и приблизительно до края агрессодержателя 200 миллиметров. Ну, плюс можно еще сыграть на малый продольный, там где-то 50 миллиметров можно добавить.
Ну, где-то в районе 200-250 миллиметров. Ну, понятно, что такие детали никто тут не будет обрабатывать, то так просто для разнообразия. Дальше установил другой двигатель. Стоял там от стиралки. Неплохой моторчик, но когда начал обрабатывать металл, не хватает мощности на нем. Высоковатые обороты, а мощность маленькая. Пришлось поставить вот такой. Меньшего не нашел. Здесь есть табличка, но на ней ничего нету. Есть какие-то там цифры, но технических данных нету. Так, по внешнему виду где-то в районе 2,2 киловатта. Но он же 380. Значит, здесь 3 вывода подключено звездой. И работает он на звезде. Я сначала думал, что не получится, придется разбирать, искать где там выводы, вывести 6 контактов. Но когда запустил, оказалось, все работает, на удивление. Запускается одним конденсатором на 45 микрофарад. Чуть-чуть маловато, но в принципе нормально. Запускал на 70, даже и много. Вот было бы 60, в принципе, было бы вообще отлично. Но хватает и этого. И все запускается от конденсатора пусковым и отключаю конденсатор, и работает на 220. Отлично, не греется, без проблем. Обороты где-то у него в районе 1000 оборотов в минуту. Пришлось изготовить, ну, этот большой я на металлоприемке нашел, а маленький вытащил уже на этом. И поставил. Это из BMW передний шкив. Он сбалансирован. То есть как он сделан из двух частей, внутри залита резиной. Ну а с этой стороны шкив. Какую он функцию выполняет? Ну, как бы гасит всякие вибрации, которые происходят. Так, положу линейку тут. И заметил с этим шкивом, вот, намного лучше и чистее стал обрабатывать детали. Вот так. Пока все. Всем удачи, а главное здоровья. Всем пока.